Это хороший праздник для семей. И одна из задач организаторов этого праздника, которым которым является благотворительный фонд «Здоровая молодежь. Будущее страны», является культивирование семейных ценностей. Это здоровая, здоровая молодежь. Будущее нашей страны. И мы хотим действительно, чтобы семьи в нашей стране не были крепкие, потому что один из наших девизов – это «Е родина, е краина». И все разумы повинны сегодня стоять за, наш, за наши семьи. Хорошо, третья модель, конечно же. Кто набирает больше аплодисментов, тот получает главный приз. Аплодисменты. Торжество. Начинаем. Будем открывать. Один, два... проводим праздник день семьи организовали для того чтобы показать семейные ценности в чем на самом деле является семья потому что сегодня в обществе очень много разных ну, мифов существует и неправильных убеждений поэтому сегодня со своими детьми со своими семьями мы проводим этот праздник Раз, два, три, поехали! Давай, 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 давай! В данный момент на сцене проводятся с детьми конкурсы, и у нас есть несколько, по-моему, семь станций разных мастер-классов для детей. Все бесплатно. Дети могут порисовать. Мы научим мам заплетать дети девочкам косы. Есть прием у доктора Айболита. Можно сфотографироваться бесплатно с ростовыми куклами. Семья это в первую очередь уважение друг к друг другу, это дружба, это тесные взаимоотношения и Любовь друг к другу, которая любовь настоящая только может дать Бог в нашем городе, друзья, и раз, Волонтер, я раздаю желающим деткам шарики. Сегодня Международный день семьи. Ну, я хочу пожелать, чтобы все семьи были э, в здравии, чтобы все семьи были полноценные. там будет рисование. О, отлично, давай. О, супер, давай еще раз подтянется. Так, вот так. О, давай теперь себя. Маша, давай, Маша. Семья – это самое главное, что есть у человека. И такие праздники обязательно надо проводить, потому что, ну, скажем так, мы приучаем своих детей да, к любви, к родителям, к старшему поколению, к окружающему миру, любить нашу Украину. Поможешь? можешь? тебе получается. Ситуация в нашей стране и в мире, мабуть, что подобна институт семьи, Не в повазі, і тому ми, як люди, вважаємо, що як християни, як громадяни нашої держави, України, вважаємо, що треба популяризувати е, будь-які міроприємства, які говорять нас про сім'ю, про важливість вірності один одному, про виховання дітей, про е, любов один до одного і взаємну повагу. І Сьогодні цей захід при підтримці Євангельських церков міста ми говоримо для людей, що сім'я є, сім'ю треба цінити, поважати, треба прикладати зусилля, щоб вона була і відбувалася. Умничка! Тут відбувається празник сім'ї, сім'ї, дружба, папа, мама, братик, сестричка. Семья – это моя жена, мои дети. Я считаю, что такие праздники – очень хорошие мероприятия, когда молодые семьи, они могут прийти, они могут увидеть поддержку, они могут поучаствовать в каких-то конкурсах. В общем, я считаю, что это очень хорошее мероприятие. Когда есть семья, это всегда весело, интересно и никогда не бывает скучно с семьей. А можно еще один Выбирай себе картинку. Это наш Семья это благополучие и счастье. Семья это доверие, это любовь, это искренность в отношениях. Есть в обществе множество проблем, и но прежде всего есть есть семья. Это там, где каждый человек пребывает каждый день. Это Божьи принципы, это Божьи взгляды, которые нерушимы никогда. Семья является самой важной частью нашей жизни, независимо от того, что вокруг нас окружает. Можно делиться бананом? Давайте, давайте! Здорово, здорово, здорово так! Нужно проживать! Проживать, не спешите! Я думаю, что семья это люди, которые возле меня. Мой сын, моя жена, я вот мы вместе это семья. Это счастье, это любовь. Поехали, быстрее, поехали, быстрее, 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 быстрее! И да. Давайте, давайте, приятного аппетита! Итак, что -то, что -то. Это есть. Это есть нужно же нужно надеть, надеть нужно! Семья <связи> это папа и мама. Семья – это мама, папа, братики, сестрички, бабушки, дедушки. Семья – это когда мы все собираемся в большом доме на семейных праздниках. И все счастливы, что могут быть вместе. Смотрите, в конкурсах участвуют и маленькие детки, и средний возраст, да, и молодежь только что танцевала, и бабушки, и дедушки. Такие мероприятия очень важны. Было бы хорошо, чтобы они проходили каждый, каждое воскресенье. Я думаю, что, во-первых, было бы больше браков наверняка. А, Во-вторых, меньше бы было трагедии. Дети счастливы, родители счастливы, когда счастливы их дети. И слава, слава за все нашему Господу. Приходите к нам. Мама, мам, я тебя желаю, я ну, семья – это одна из самых больших ценностей, которые есть в жизни. Это, безусловно, труд. Которые очень сильно вознаграждается. В нашем городе, друзья, и раз, два, три, вы мы, и мы, и я. каждому человеку, чтобы для вас ваша семья была действительно местом, где вас любят, где вас принимают и где вам очень хорошо. Я желаю, чтобы были здоровы. Семья нашего города, тем, кто уже живет вместе, чтобы они жили, любили друг друга, не Ценили друг друга, вместе переносили невзгоды и печали и радости, чтобы наши семьи они действительно были крепкие, в семьях было взаимопонимание, не было никаких разводов, чтобы дети были здоровы и уважали родителей, а родители заботились о своих детях. Вот чего мы хотим и чего мы желаем. Друг друга